Всем привет, вы были на канал Hard Reset Info. В этом видео расскажу вам, как на наушниках Jabra Elite 85T сменить название в сети. Итак, для этого нам понадобится в верхнем правом углу в приложении Sound Plus нажать на шестеренку, далее нажать настройки гарнитуры, далее нажать конфигурация гарнитуры, опуститься чуть ниже. Так, стоп, это я, получается, не туда нажал. Да, прошу прощения, давайте вернемся. Нажимаем на шестеренку, нажимаем... нажимаем... персональная настройка гарнитуры, персональная, именно персональная. И здесь нажимаем на название гарнитуры. Здесь можем нажать на карандашик вот этот. А нет, просто нажимаем на надпись. И можем, допустим, добавить в конце надпись Макс, так как меня зовут. И нажимаем сохранить. Окей. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите свои комментарии. Всем пока!